Настойка из сосновых шишек от кашля. Вестник ЗОЖ номер 7, 2008 год, страница 10. Здравствуй, дорогой вестник ЗОЖ. Ты не теряешь свое лицо и настроение. Это очень приятно. ЗОЖ номер 5 за 2008 год нашла рецепт Нины Захаровны Боровик. Простое упражнение для тех, кто долго поправлялся после гриппа, ангины, бронхита. Замечательное упражнение. А я вот только что перенесла ангину. Горло мое слабое звено. Очень жесткая была ангина. Все пришлось на неблагоприятную геомагнитную обстановку и полнолуние. Сейчас пью антибиотик, чтобы предотвратить осложнения, а в феврале гриппом болела, но лечилась без таблеток, хотя сперва без таблеток кажется страшно. Эти болезни главное – перележать, в кавычках. Но в самом начале, чтобы предотвратить кашель, он при этих заболеваниях всегда появляется, нужно один день хотя бы попить настойку сосновых шишек. 1 чайная ложка настойки на 20 мл кипятка. Выпить сразу горячим, обязательно утром и вечером на ночь. Это просто волшебное средство от кашля. Я давно, когда-то еще дети были маленькими, в книжечке одной прочитала, что это настойкой знахарка женщина от неизлечимого туберкулеза за 2 года вылечила мужа. Только доза была столовая ложка. С той поры всегда делаю в мае-июне эту настойку. И много лет уже все в семье от кашля лечатся только ею. Это сосновые шишечки, которые в конце мая, начале июня еще маленькими целиком пролезают в бутылочное горлышко. Они зеленые, клейкие, а к зиме в них вызревают семена. Так вот, на пол-литровую бутылку водки я беру 12 зеленых сосновых шишек. Настоять в темном месте 21 день, и можно лечиться. Шишки не вынимаю. Лечиться этой настойкой можно, пока не закончится. Бывает, года 4 стоит в шкафу, так как помогает быстро и безотказно. Много ее на лечение не требуется. А температуру я сбиваю так. Выжимаю в стакан горячей воды сок 1 лимона. Пью через соломинку 2 раза в день, утром и вечером. Уже на 3-й день болезни можно пить только утром. К слову, когда мои дети 14-16 лет летом заболели ветрянкой, это было тяжелее, чем грипп. Температура не сбивалась таблетками. Помог большой пучок щавеля. А от жара в голове и от головной боли я избавилась за 10 минут, подержав на висках и на лбу грелку со льдом, завернутую в 2 слоя льняного полотенца. И нужно прислушиваться к себе. Если кашля нет, настойку сосновых шишек в конце 2-го дня можно уже не пить. Если температура не поднимается выше 37 градусов, дозу лимонного сока можно уменьшить до половины лимона на полстакана 1 раз в день. Если жара и боли в голове нет, то и лед больше не нужен. Остается лежать до полного выздоровления и много пить горячей воды. Буцен Тамара Николаевна, Московская область, поселок Томилино.